Что касается ядерного оружия, это отдельный вопрос. Ничего нельзя исключать. Несмотря на все дадзебау, эти выкрики о победе, но умирать-то конкретным людям, они смирятся с поражением в Украине. Вот тобто Путин. Путин... Не а Путин не может. А он может закончить эту войну в Он бы поступил так, даже если бы на месте Зеленского находился любой другой. Друзі, вітаю вас на Ютуб каналі Будеш Знати. Я Олена Берестенко і сьогодні мій гість Марк Фейгін, правозахисник і блогер. Вітаю вас, рад привітати, рад привітати всіх звітів вашого каналу. Перш ніж ми поговоримо, я хочу закликати наших глядачів підписатися на Ютуб канал Будеш знати і, звичайно, на Ютуб канал Марка Фейгіна. Там дуже багато цікавих інтерв'ю. Перше питання у мене буде стосуватися атаки іранських дронів. Ми спостерігаємо нові руйнування і на жаль, нові жертви, і сьогодні, буквально в Києві маємо по всій території України повітряну тривогу. Е, ваша думка чого домагається Путін? Це е, банально намагання влучити в об'єкти критичної інфраструктури, чи це така помста, чи можливо це гра на російську публіку? Мовляв, дивіться, які ми страшні войовничі імстив. Як ви вважаєте? Ні, ну я думаю, то і другое И то, и другое, несомненно, ему нужно и на внутреннем как бы, фронте показать, что он э, может ответить, что он, в принципе, в силе, что это не демонстрация слабости Крымский мост и удары по приграничным городам российским. Но я бы сказал, что главным все-таки является то, что он пытается воздействовать именно кошмарить, так сказать, на население Украины. Я думаю, это важнее, потому что, понимаете как, он же, идя на эту эскалацию, исходит все-таки из того, что в каком-то моменте, в какой-то точке произойдет, ну, в общем, поворот к переговорам, о которых он призывает. И надеяться на то, что население, закошмаренное население, в канун зимы, украинское население, ну, в большей степени будет расположено давить на собственную власть, там, на Банковую, на Зеленского, чтобы начать эти переговоры о перемирии или чем-то подобном. Я думаю, это очень важная сейчас задача. Поэтому разными способами он мог бы ответить. Спрашивается, почему он не ответит на фронте. А что нет таких успехов? Или там гораздо сложнее, чем просто дрончик запустить на Киев? Ну то есть явно он действует то, что а, ему позволяет обстоятельства. Дроны это действительно так, несмотря на то, что их мопедами называют, это все-таки достаточно эффективное оружие. Их сбивают, но долетевший дрон, даже если их пять там вот, которые я боюсь за цифры, вот то, что публично звучало, я это называю. Но они наносят урон. И важно, что женщина погибла беременная. Ну, то есть, понимаете, это производит более сильное такое впечатление. Даже там гибнут десятки людей, но их не видно, а тут в центре города, понимаете. но естественно, конечно, инфраструктура. Он рассчитывает на то, что будет холодной зимой, что просто-напросто электроэнергия, тепло, которое зависит от ТЭЦ, от других инфраструктуры, так сказать, городской, они, конечно, сильно пострадают. Восстановить их в канун зимы можно не успеть. Холодов. Это тоже один из факторов давления, я считаю. Но просто ведь, понимаете, тут и ловушка тоже определенная. Ты вот так делаешь, а, соответственно, Соответственно, Запад возьмет и передаст, во-первых, вооружение, которое позволяет, препятствует ударам ракетным и ударам дронов. То есть это ПВО, про, противоракетные средства и так далее. Вот мы видим уже а, Айрис немцы поставили и говорят о Насамсах. Вроде бы то ли поставили, то ли вот-вот. А, их количество надо больше, это очевидно. Но ведь могут поставить и средства ответные для того, чтобы дальнобойные осуществлять удары украинской стране. Так что здесь... Расчет все-таки на короткий забег, не на длинный, потому что в длинную до конца года, если Украина получит эти средства, то это не только Белгород, Курск, Брянск или Ростов могут стать объектами ударов со стороны Украины, а более дальние города, ближе расположенные к Москве, что гораздо болезненнее, безусловно. Как вы то чем можно ожидать еще кое-что, ну сюрпризов от Путина? Так, сначала были лекачки ядерным ударом, сейчас мы видим маневр дронов. Чьи у него еще есть в рукаве? Да вы знаете, нет тут козырей и нет тут никаких сюрпризов, потому что все то, что делается сейчас, ну, может, за завычным дронов, уже сожалению, иранские, да. Российских БПЛА практически нет, потому что все эти орланы это совсем не то. Но мы же это все видели. То есть, 24 февраля ракеты и обстрелы, они же не прекращались. Ну, с разной периодичностью. И просто каждый новый обстрел, он, как бы вам сказать, в случае особенно таких масштабов, как это было вот сразу после Крымского моста, якобы в ответ. Значит, ну, была Винница, было Кременчук, помните, торговый центр, была Одесса. И каждое новое вот такое событие, оно перекрывает предыдущее. Оно забывается череде этих событий. А на самом деле ведь Украина все уже повидала. Вот все повидало, все, так сказать, и удары, и убийства, и гибели. Там в Чаплине, помните, поезд, и несколько десятков человек. Ну и так далее. В Запорожье, вот накануне большого удара, который был потом произведен ракетами и дронами, тоже погибли там 17 человек. То есть, всякое уже видели. Поэтому сюрпризов тут -то точно не будет. Другое дело, что он продолжает и продолжает это вот эта серийность, она производит еще дополнительное впечатление, во всяком случае, на Запад-то точно, потому что реакция предельно болезненная. Что касается ядерного оружия, это отдельный вопрос, ничего нельзя исключать. Но другой вопрос, что с дронами еще как-то можно, там, не знаю, даже с ракетами получить обратный удар, но все-таки неразрушительный. А если ты примешь ядерное оружие, ему же уже было сказано, что будет там обратного хода не будет, понимаете? Все можно отыграть. Ну да, вы нам по нам ударили, мы по вам ударили. А с ядерным оружием в отношении безъядерной Украины, с соответствующим ответом э Запада, который так или иначе уже озвучен, конфиденциально Кремлю, а не конфиденциально публично различным близким к Антагону генералами, Ходжес или Петреус, они же уже об этом говорили, Болтон, бывший советник национальной безопасности. Вполне может быть, что их уполномочили это сообщить в прессе, сообщить в публичных источниках. Поэтому а бог его знает, каким будет этот ответ. Этот ответ будет, возможно, направлен по отношению к самому Путину. Поэтому я бы сказал, что это последнее средство, которое у него осталось. Возможно, самым предпоследним, вот до ядерного оружия, остается, вы знаете, авантюры с севера опять из Беларуси двинуть каких-то мобилизованных. Это чистое самоубийство. Будет чистое самоубийство. Мы это будем прямо наблюдать в прямом эфире, но... Ну, може, спробувати показати, що ані том'я безконечно, у мене магу розходити сто 140 мільйонів. Марк Захарович. До речі, заговорили ми про Білорусь буквально напередодні. Лукашенко вкотре заговорив про те, що вони там готові наносити превентивні заходи стратегічного стримування і. там прозвучала така фраза про те, що вони готові задіяти всі наявні засоби. Разом з тим ми бачимо, що лукашенко передав Путину там не 200 двести танків да. там ще зброю тобто про які засоби говорит Может чи можливо ми чогось не знаем? Ну, я не думаю, что есть что- то чего мы не знаем. Да потому что мы могли бы не знать про то, что они помните была встреча три месяца назад где. Они с Путиным обсуждали о передаче ядерного оружия на боевое дежурство поставить и так далее. По разным сведениям этого не произошло. На территорию Беларуси ядерное оружие не было перемещено. Опять же, мы до конца всего не знаем, но я думаю, что, наверное, западные партнеры Украины, наверное, бы сказали, сообщили бы об этом, если бы нечто подобное случилось, потому что это ну, очень важно – это передвижение инфраструктуры ядерной границам Украины это ну существенно для многих вопросов решения А все остальное мы видели А что у него есть он действительно делится вооружениями со складов с российской стороной та использует это и на восток везут и на юг и так далее явно своих не хватает вооружений боеприпасов и так далее вы понимаете Ну представить себе что Лукашенко вовлечется в компанию непосредственно войсками вооруженными силами Украины но ну, представить себе сложно я извиняюсь, вооруженным силам Беларуси, конечно. Представить себе сложно, потому что будут еще более печальные последствия. Потому что они затронут территорию самой Беларуси, она уже точно будет объектом военного воздействия со стороны Украины, а возможно и западных союзников. Украина и Польша и Литва могут оказать помощь Украине в смещении диктатора Лукашенко, потому что ну, фактически использование вооруженных сил непосредственно против Украины будет означать уже войну в полном объеме. Хотя ведь, по сути, третьей стороной Беларусь является 24 февраля, когда с ее территории и заходили войска, с ее территории обстреливалась территория Украины, взлетали самолеты, там, госпитали, склады боеприпасов и так далее. И они более или менее безопасно там находились, что явно для украинской стороны является... Ну, ущербной позиции, потому что получается какая-то территория значит, может быть безопасной базой для российских агрессоров. Поэтому, наверное, в случае, если такой шаг будет совершен, то это все, все правила снимаются, все какие-то конфиденциальные договоренности снимаются, и на территорию Беларуси могут зайти украинские войска. Этого тоже нельзя исключать, еще неизвестно, как себя поведут вооруженные силы самой Беларуси, там срочная армия и срочников стоящие. Так що я думаю, буде до последні вазірну Лукашенко, для того шага. Все таки хотіла повернутися ще на крок до теми Ірану. Іран зробив заяву офіційно про те, що вони не мають стосунку до поставки зброї Росії. Ну, ми знаємо, що Європа вже заявила про нові санкції, про те, що потрібно вводити нові санкції. Разом з тим, офіційний Тегеран ну навряд чи цього боїться, оскільки. Ну, Іран давно роками вже так живе під санкціями. Як ви вважаєте, чи можна на них якось повпливати, чи можливі е, знаєте, домовленості за спиною Путіна або якась третя сторона, яка може е, якось повпливати на Іран? Ну, Верую, заявню Ірану вірити не можна. Иран страна изгой, Иран нарушал все возможные договоренности раз за разом, и с этой, кстати, она в списке стран спонсоров терроризма, так что я бы сказал, что они могут чего угодно заявлять. На самом деле, там, мировое сообщество не обманет сейчас, степень проникновения спецслужб, вообще оперативной работы такая, что скрыть того, что Иран там поставляет дроны или собирается поставить ракеты, которые он производит, вот эти шахеты и так далее, Абсолютно совершенно невозможно. Это невозможно. А что касается в отношении Ирана каких-то действий, если мы говорим о военных действиях, то, конечно, у Ирана враги в регионе, а на Ближнем Востоке, дальше, это только враги. Весь суннитский мир, он, в общем, враждебно настроен к Ирану, все королевства Персидского залива, но ну, Израиль само собой это даже не обсуждается. Да и Америка может присоединиться. Ну, например, можно ли теоретически в ответ уничтожить заводы по производству вот этих ракет? И, ну, и на базе Скада вот делаются эти ракеты. Когда-то они разобрали, тоже забрали, так же, как и иранские беспилотники. Это какой-то упавший американский беспилотник, который не разобрали, попробовали сделать свой. Вот этот, который называется сейчас в Украине мопедом. А, да, эти заводы можно разбомбить. И это обострение, которое может привести, собственно говоря, Иран к ударом по его территории для того, чтобы его военную инфраструктуру разрушить. Это может усугубить ситуацию, конечно. Иран находится в попытке договориться по сделке ядерной, и вдруг вот такие вещи. Значит, поставка на вооружение воюющей стороне, причем не просто воюющей стране, а агрессору, так сказать, не, не стране, которая защищает свою территорию, какой является Украина, и ровно поэтому поставки союзников обоснованы, потому что, ну как, Страна, которая стала жертвой агрессии, должна защищать свою территорию. А именно поставки вооружений для страны, которая эту агрессию осуществляет, это совсем другая поставка. Это не просто межгосударственные отношения. Поэтому третьи страны безусловно могут озаботиться этой проблемой и осуществить удары по территории Ирана. Риски повышаются многократно. Ну, собственно, мы видели такие удары. Израиль их наносил, да, американцы когда считали нужным наносили. Я не вважаю, здесь проблему, що дійсно ці заводи, які снабжають цими видами вооружень Росію, вполне можуть подвернутися атак. Зрозуміло. Також до вас приходять різні експерти. На інтерв'ю я маю на увазі приходять. Ви спілкуєтесь з військовими експертами. Зокрема, ми чуємо величезну кількість заяв в медійному просторі, говорять про різні терміни закінчення війни. Як ви вважаєте, чи По-первых, можно на сегодня уже говорить про какие-то термины. По-друге, про що найчастіше, про какие сроки говорят ті военные эксперты, с которыми вы общаетесь безпосредственно? понимаете, тема это неблагодарная прогнозов. Потому что, конечно, есть аналитическая, объективная точка зрения у ряда экспертов, которым я вас, в случае, доверяю, которые являются объективно посвященными, погруженными в тему. Это неважно, насколько они там точны в прогнозах, не в этом речь. Они анализируют э, ситуацию на фронте в сочетании с политической динамикой. Вот это очень важно, потому что нельзя оценивать только возможности сторон к ведению боевых действий. Этого недостаточно, потому что война — это более сложный механизм. Он включает в себя помимо собственного театра военных действий и разные другие вещи, весьма существенные, прежде всего политическую поддержку, поставку вооружений, единство сил союзников, санкции, используемые как средство воздействия и много чего еще. Я бы сказал, что зима точно пройдет с низкой интенсивностью войны. Скорее всего, докатится это все и до Нового года, и после. Шансы есть закончить войну весной. Шанс только шанс. Говорить точно невозможно, потому что мы не знаем, до какой степени эскалации московский режим дойдет до конца года. Там, условно, я бы прогнозировал, я уже об этом говорил, что если все-таки они. Не остановится на идее использования тактического ядерного оружия, это может быть, во-первых, снятие ограничений с военных испытаний вот, в Баренцевом море или там на Новой Земле, там где-то провести испытания. Они, кстати, запрещены. Россия взяла на себя такие же обязательства, как и все остальные страны ядерного клуба. Последние испытания, я боюсь соврать, были в Новой Каледонии, Франции. Это было в начале 90-х, что-то такое. Прям. И такой скандал стоял страшный. Жак Шараб был президентом, по-моему. Могу ошибаться, но так сказать сейчас уже память может подводить. Но в принципе это большая проблема. То есть показать, а вот смотрите, как мы можем. Может быть и демонстрационный удар, но это уже опасная история, потому что это уже боевое применение. Если ударить там где-нибудь в бассейне Черного моря, показать вот что мы можем вот какую-нибудь малокилотонную бомбу там на полкилотонную, там говорят они есть. Вот, но ну, килотонные есть, двухкилотонные, пятикилотонные. Это уже боевое применение, конечно, это более решительный способ. Тогда последуют, как я уже сказал, ответы уже прямого характера, так сказать, в отличие от просто возобновления ядерных испытаний. Я думаю, что все-таки шансы есть избежать и ядерного перехода, эскалирующего к использованию ядерного оружия. Но тогда в этом случае, да, Існує ти можуть завершиться. Угу. Марк Захарович Як ви вважаєте, чи готові росіяни до завершення війни, і, зокрема, до перемоги України? Тобто, Кремлю потрібно якось інформацію подавати своєму виборцеві і? Всі говорять про те, що ні війні, ну принаймні ті, хто там притомно себе поводить в соціальних мережах, але звичайно нікого не влаштує перемога України. Наскільки готові росіяни взагалі почути про це? В якому вигляді їм потрібно це подати, і чи взагалі вони можуть бути готовими до такої інформації? Ви розумієте, як росіян в принципі ніхто не спрашує? Вони не суб'єктні політичні, вони, звісно, можуть... визжать в пабликах, но в отличие от Украины, они на собственную власть не влияют вообще никак. Власть, тем не менее, учитывает эти меняющиеся постоянно настроения, причем с такой отрицательной динамикой, потому что, ну, вы же видите, военные поражения после Харьковской операции, например, они отразились на в общем ропоте, который идет по соцсетям и так далее. Да и мобилизация тоже оставила людей в состоянии, которое ну, как бы явно характеризуется не с восторгом потому что, несмотря на все дадзебау, эти выкрики о победе, но умирать-то конкретным людям, то есть это ваши родственники, там, отцы, не знаю, там, братья, сыновья и так далее, и от этого, знаете, ну да, их показывают больше к самых крикливых, которые там говорят, а нам вот, пожалуйста, убивайте наших родственников, но на самом деле абсолютное большинство-то ведь умирать-то не хочет, а с чего бы, чего это они захотели умирать? Просто они как бессловесное стадо двигаются к линии фронта, ну где их ждет понятно чего, понятно чем это закончится, но тем не менее нету никакого проявления какого-то фронта или там возражения, дезертирства, еще чего-то, что могло бы характеризоваться как возмущение против решений власти, которая просто принимает решение отнять уже право на жизнь. Ладно, все права остальные отняты. Тем не менее, все равно власть, она прислушивается. Она старается маленькими шажками все делать. Знаете, мобилизация, но ну, частичная. Да? А, значит, специальная операция, а не война. Не объявление войны, не всеобщая мобилизация, не военное положение, а все вот как-то так по чуть-чуть. Вот сейчас они объявили, и все, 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 300 тысяч собрали, мы теперь никакую, типа, мобилизацию осуществлять в крупных городах не будет. Естественно, врут. Естественно, будут. Естественно, но нужно все время как бы Такое, знаете, спасительный сигнал подавать, что не все так страшно. Ну да, кого-то забрали, кому-то повезет, кому-то не повезет, но в принципе, так сказать, все терпимо, жить можно. Вот это власть делает с учетом того, чтобы не допустить какого-то градуса кипения, да, который бы выплеснулся там на улице, в бунты какие-то организованные возмущения и так далее. Но это они всегда так делали, на самом деле. Не перегибали палку во внутренней политике до степени так, чтобы уж совсем было плохо. Хотя, опять же, мы все время не понимаем эту степень. А мобилизация как таковая, даже частичная, это не перегибание этой самой палки. Санкции, экономическое положение, инфляция, безработица, это что? Ну и так далее. То есть, тем не менее, я все-таки думаю, что настроение россиян, оно будет таким, какое... Будет відражати об'єктивну ситуацію на фронті, а не з пораженням в Україні, вот тобто, Путін Путін... а Путін не може. Путін, Але він може закінчити війну будь-якої миті, виходячи з цієї інформації, правильно? Тобто, для нього немає більш е, вигідного і менш вигідного періоду в плані реакції суспільства російського я би сказав, він піде на ці риски, хоча, звісно, вони виростають неймовірно і внутри апарату ж... Же... не в народе, о котором я сказал, что он не субъектен, а во властной элите, которая окружает Путина. Вот там они что же страдают? Они же под санкциями, у же отнимают имущество. Вот сейчас последняя мощная история, что внебрачная дочь Шойгу оказывается гражданка Литвы. Вы знаете, что ее сейчас лишают гражданства? Да, такое ЛСТ, там издание литовское, они не пишут, вот присылают заметки на литовском. Значит, там вышел там, скандал страшнейший. Оказывается, этой любовницы Шойгу, у нее муж литовец. Теперь и как бы сейчас их всех лишают гражданства. Там процедуру запусть, по литовцу уже лишили гражданства. У нее двойное было российское и литовское. Ну и они его, значит, пинком под зад. Вот. То есть я к тому, что они страдают. Вся вот эта публика, так сказать, ну шире, конечно, только вот Шойгу, там это самое близкое окружение. Они страдают от этого всего. И в принципе они бы, конечно, хотели бы это все прекратить. Тем более же не дало результата. Одно дело за два-за три дня победил, а другое дело восемь месяцев и конца края не видно. И только все хуже во всех отношениях. И по части санкций очень чувствительно для элиты тоже. А Путин к своего окружению опасается. Нельзя сказать, что нет. А иначе как это определить возвышение такой пригожно с зэками и Кадырова с его дикими дивизиями, понимаете? Это явно попытка какую-то создать претерианскую гвардию, там, уравновесить силы армии или ФСБ и так далее. То есть, в каком-то смысле Путин играет на этих балансах. Правда, не очень умело, как раньше. Раньше у него лучше получалось. Сейчас он тебя загнал в эту ловушку, в этот тупик. И на восьмом десятке очень тяжеловато, знаете, этот баланс выдерживать. Ты уже не так молод и не такое сильное доверие. Возникает чувство, что вполне тебя могут заменить кто и по проворнее. Это говорится с Западом тоже. Поэтому Путин в этом смысле, конечно, хотел бы хотя бы оставить то, что он уже имеет, статус-кво. Вот эти четыре области и, соответственно, Крым признать статусом российским. И пожертвовать, возможно, мое мнение, всем остальным. Даже вопросом демилитаризации статуса в НАТО Украины. Возможно, он бы этим пожертвовал. Возможно. Но ситуация настолько далеко зашла, что шанса у него такого нет, никто не оставит. Он просто так вот эти четыре территории. Тем более, что ситуация на фронте не такая, что Украина может согласиться на такой компромисс. Если бы он побеждал, если бы он двигался к Киеву, бог знает, как бы все повернулось. Но сейчас-то, сейчас другая ситуация. И она для Путина не улучшается. Конечно, у него надежда, он связан с мобилизацией, но пока, вот пока, она не впечатляет от мобилизации. И непонятно, так сказать, увеличение просто человеческой биомассы на фронте приведет ли к каким-то существенным изменениям этой линии фронта. Вот у меня есть большие сомнения. Но кто-то считает по-другому. Но я вот сомневаюсь, что вот эти любители, как их назвал Залужный, могут реально изменить ситуацию на фронте. Поэтому для Путина, конечно, нужна определенная редакция соглашения о победе. Безусловно. Для всех остальных, в принципе, нет. То есть, по моему прогнозу, не будет Путина, не будет войны. Но некому быть протагонистом этой войны, кроме самого Путина. Потому что судьба Путина от этого зависит. Но ну, вы меня простите, там какого-нибудь генерала Герасимова, генерал армии, да, главы генштаба или даже Тройгу, по большому счету, судьба вот в физическом смысле не зависит. Ушли на пенсию отдыхать. Ну, так им, они так считают. Это не потому, что так будет, но они так считают. А Путину куда уходить? Что-то на прополку рапса? То есть, вот непонятно. То есть, для него, конечно, нужен определенный условия этого признания его там, относительной победы, выразимся так. Ну вот я же присоединил хотя бы, пусть два все какое-то количество территорий. Значит, все не зря. Гибель людей, десятков тысяч, санкции, все проблемы экономические. Все не зря. Смотрите, ну, хоть что-то. Но пока это не просматривается. На останок хотела поговорить про такую речь с вами. Мы заговорили про то, что Путин хочет Залишатися в такому статусі лідера сильної руки, ну як про це роками говорять його м, змі, назвемо їх так разом з тим сьогодні з'явилася інформація про те, що у Великобританії видали чи видадуть книгу з промовами з кращими промовами, зверненнями Володимира Зеленського, які він відбере особисто. Тобто, складається таке враження, знаєте, що Зеленський в дитинстві був тим хлопчаком, з яким всі хотіли гратися, знаєте, в пісочниці і ділити іграшки. А Путін це якраз той, з ким гратися і знайомитися не хотіли. І тут така зав'язка, начебто, от персональна, тобто, можливо, саме це і бісить очільника Кремля. такая популярность и закрепленный статус лидера самого его оппонента Зеленского. Ну, Путин, он же вообще такой, ну, гнойный тип-то. То есть для него эмпатия вещь абсолютно недопустимая. Поэтому предположить, что он ненавидит еще и очень лично Зеленского, могу себе предположить. Тем более, Зеленский дает повод ему лично как бы тролли его бесконечно, издеваясь на него, унижая его. А Путин, видимо, это действительно болезненно воспринимает. Но, знаете, я бы не сводил все только к личному отношению. То есть он бы поступил так, даже если бы на месте Зеленского находился любой другой. Это не спасло бы положение, это не то, что вот он из-за Зеленского войну начал. Нет, вообще нет. Это бы произошло в любом случае. А новость в том, что Зеленский, о нем думали как об актере, о человеке слабом, принято считать, что он же актер. Ну, фигляр какой-то, крутится, вертится, циркачит. В аппарате, а он старых традиций придерживается, российском аппарате, еще таких постсоветских-советских, там принято считать, что актер не может стать военачальником. Ну, как бы не солидно. А оказалось, все по-другому, вообще все по-другому. Понимаете? Оказалось, что он как раз их всех уделал. Потому что он оказался, ну, во-первых, он проявил себя, что он не покинул страну, даже в самый рискованный момент, и как бы положил на это всю свою судьбу. И это доказало, что, ну, вот, условно говоря, вот, Зеленский может приехать на фронт к солдатам, да? А Путин нет. Потому что Путин трус. И вот это стало ясно. Вот если бы за два дня война закончилась, все бы думали, не, ну, Путин как бы в каске, он там лично может, да, как там, Гитлер. Гитлер тоже в войска ездил. Несколько раз ездил. Прямо на передовые. Вот. А оказалось, что нет. Путин просто трусливая крыса. Понимаете, прячется по бункеру. А Зеленский, какой бы он там не переодевался в женской платье, когда был актером, а он оказался мужичком. Это, видите, парадокс истории, зигзаг. И поэтому с этой точки зрения Зеленского оценивают, ну, как он есть по поступкам. Как говорилось правильно, что мы – это сумма наших поступков, а никак не представление других людей о нас. Будемо сподіватися, що це також зіграє і буде продовжувати грати Україні на руку. Я вам дякую за розмову, друзі. Марк, Фейгін, правозахисник і блогер. З нами сьогодні підписуйтесь на канал Марка Захаровича. Звичайно, на мій канал будеш знати. Дякую за те, що були з нами. Да, Всі вам добре і всього доброго всім зрителям.